Прямой эфир телеканал 112 Украина. 15-километровые очереди фуров, которые стоят на подъезде к Крыму. Что это такое? Вот Иван, вы только что вернулись, вы снимали в Крыму, вы снимали вот эти очереди. Вот мы это все показываем. Вот то, о чем говорил Виктор Ющенко, вот это. Что это такое? Да? Идет война, оккупированная территория. И вот вам, пожалуйста. Добрый вечер, Савик. Добрый вечер, студия. Несколько дней назад мы поехали в Крым посмотреть, что же изменилось за год с Крымом, с крымчанами за год оккупации. Первое, действительно, на что мы столкнулись, это была это невероятная очередь. Это 15-километровая пробка из этих фур. Это 700 машин, которые едут в Россию. неофициально не на камеру. Из Украины, из Украины в Россию. С украинскими номерами. Это украинские фирмы везут грузы в россию а это корабли которые ждут в портах этот груз и вести дальше в крыму он не остается неофициально нам рассказали что это, большинство этих фур это контрабандные схемы именно в россию совместно с херсонским руководителем таможни и его соратником и кумом калетником который курирует ту сторону эти фуры проводят по льготным схемам и увозят в россию в крыму же в супермаркетах а эти фотографии тоже мы делали полки совершенно пустые продуктов очень мало если сравнивать с украинским ассортиментом, может быть 10%, это все видно на, на, на фотографиях. И цены на эти продукты втрое, а может и в некоторые группы в 5 раз дороже, чем в Украине. Бюджетники, пенсионеры, которые получили больше зарплаты, они еще могут эти продукты покупать. Все же остальные кремчане, для них это проблематично. Сегодняшние цены, сегодняшние. Э, э, курсы, разница между зарплатой Иван, и... Иван, а вот скажите, вот эти фуры, это что? Ну, содержание знает кто-нибудь? Продукты, продукты. А, там может быть и что угодно. Химия. Да, да, да. Те, что мы заглядывали, а мы специально смотрели, в основном это было мясо, овощи и э, всевозможные продукты, там, химия бытовая и другие. Значит... Я был тоже 9 э, числа в Севастополе утром, э, ходил в этой вышиванке там целый час, общался с местными э, жителями и, э, когда ехал туда, думал, что будут встречать меня агрессивно, вот, российско настроенные граждане. Но встретил душевное, теплое понимание. Много людей со мной общались, многие рассказывали и такие были месседжи о том, что э, Украина э, игнорирует, да, вот. Мы мне говорят, вы игнорируете нас, но и русские мы не нужны. Мы для них э -э, Черноморский флот и чемодан без ручки. Мы им не нужны. Призыв к тому, чтобы мы обратили больше на них внимания. Это наши братья и это наша земля украинская. Мы мало уделяем им внимания.